Здравствуйте, дорогие рукодельницы, гости и подписчики моего канала. В этом видео предлагаю вам связать вот такой интересный узор с вытянутыми петлями. Узор очень красивый, имеет такой легкий ажур, красивый рисунок, красивую фактуру петель и отлично подойдет для вязания пуловеров, каких-то кофточек. Он такой и воздушный, и в то же время пышный. Возьмите узор этот себе на заметку и вяжите красивые вещи. Дорогие друзья, если вам понравился этот узор, не забудьте поставить лайк и подписывайтесь на мой канал. Для вязания узора набирайте петли. Количество петель раппорта составляет 6 петель. В принципе, можно набирать количество петель кратно 6, но на самом деле раппорт узора составляет 6 петель плюс 4 и плюс 2 петли. То есть я здесь набрала 42 петли, но у меня будет количество повторений узора 6 раз в одном ряду. Но так как раппорт еще чередуется в шахматном порядке, то где-то будет 6 повторений узора, а где-то будет 5 повторений узора. Итак, я набрала 42 петли. Плюс я провязала в начале резинку, чтобы край не закручивался, и 2 ряда лицевой глади. И вот в лицевом ряду начинаю формировать узор. Первая петля кромочная, мы ее снимаем. Далее 1 лицевая и начинаем вывязывать узор. Вначале вводим спицу за полупетельку и делаем как будто бы двойной накид на спицу и провязываем вот первую лицевую петлю. Вот такой двойной накид получается. Вновь вводим спицу в петлю и делаем 2 накида и провязываем лицевую петлю. Вот 2 петли лицевых так провязали. Далее 4 лицевых. Вот 6 петель провязали. И повторяем эти 6 петель раппорт узора. Вводим спицу в петлю, делаем 2 накида и провязываем как лицевую петлю. И еще раз. После 4 лицевых. И так повторяю. 1, 2 и 4 лицевых. Одна двойная как петля, вторая двойная петля и 4 лицевых. Заканчиваем ряд, вводим, здесь остается 4 петли, вводим спицу в одну петельку и провязываем одну двойную петлю, вторую двойную петлю и остается 2 лицевых. 1 лицевая и кромочная, я ее провязываю изнаночной. Поворачиваю вязание, изнаночный ряд, вяжем все петли изнаночные, но здесь смотрите, первая петля кромочная снимаем, далее идет 1 изнаночная, далее идет 2 двойных петли, мы их просто переснимаем, не провязывая, и спускаем вот этот дополнительный второй накид. Причем рабочая нить идет впереди вот снятой петли. Одну петлю снимаем, вторую петлю снимаем и вытягиваем, и рабочая нить проходит впереди, то есть она по изнанке. Далее 4 изнаночных, 3, 4. Вновь 2 двойных петли снимаем, сбрасывая дополнительный накид, рабочая нить впереди и 4 изнаночных. 2 петли снимаем, сбрасывая дополнительный накид, 4 изнаночных. Так провязываем изнаночный ряд. Заканчиваю изнаночный ряд. Здесь 2 двойных петли снимаю, сбрасывая накид, изнаночная и кромочная тоже в конце провязываю изнаночной. Поворачиваю вязание и начинаю вязать. Получается 3-й ряд узора. Начинаю отсчет как вот с первого ряда лицевого, где мы выполняли двойные петли. И 3-й ряд
первая кромочная, лицевая, далее идет 2 переснятые петли, вновь их переснимаю, рабочая нить идет за петлями, далее 4 лицевых, переснимаю 2 вытянутых петли и 4 лицевых, переснимаю 2 вытянутых петли и 4 лицевых. Так провязываю до конца ряда. Заканчиваю третий лицевой ряд. Здесь вот 2 петли переснятые длинные переснимаю, остается лицевая и кромочная, провязываю изнаночной, поворачиваю вязание наизнанку и 4 изнаночный ряд вяжем по рисунку. Здесь снимаем кромочная, первая изнаночная, и далее вот те петли, которые снимали, мы их тоже переснимаем, только рабочую нить располагаем впереди петель. То есть мы переснимаем 2 длинные петли, далее 4 изнаночных, переснимаем 2 длинные петли, 4 изнаночных. Так провязываем изнаночный ряд. Пятый ряд по лицевой стороне вяжем. Здесь мы уже формируем узор из вот этих первых вытянутых петель и закладываем новое повторение рисунка уже между вот этими вытянутыми петлями, формируя рисунок в шахматном порядке. Первая петля кромочная снимаем. Далее смотрите, провязываем вместе вот вытянутую петлю и первую лицевую. Заводим за первые стеночки и провязываем вместе одной лицевой. После делаем двойной накид. Далее мы вытянутую петельку разворачиваем и провязываем вместе со следующей лицевой за вторые стеночки одной лицевой. Смотрите, мы 2 петли убавили и между ними набрали вот 2 накида, это будут 2 новые петли. Далее из следующих 2 петель провязываем как двойные петли, как мы в начале вязали. Вводим спицу в петлю, делаем на спице как двойной накид и провязываем лицевую. Следующую лицевую точно так же провязываем. Вот 2 как двойных петли. И далее провязываем вместе вытянутую петлю и лицевую за первые стеночки. Делаем двойной накид. Далее вытянутую петлю разворачиваем. Провязываем вместе со следующей лицевой за вторые стеночки. Следующее повторение раппорта. 2 двойные петли. Провязываем вместе за передние стеночки лицевую вытянутую петлю, разворачиваем вытянутую. Здесь не забываем сделать 2 накида и провязываем за вторые стеночки вытянутую и лицевую. Повторяем. 2 двойных петли. Провязываем вместе лицевую вытянутую петлю, двойной накид, разворачиваем вытянутую петлю и провязываем вместе с лицевой за вторые стеночки. Повторяем раппорт до конца ряда. В конце ряда провязываем вместе вот лицевую вытянутую петлю за вторые стеночки, делаем двойной накид и переворачиваем вытянутую петлю, провязываем с последней лицевой вытянутую петлю за вторую стеночку, и кромочная остается, провязываем ее изнаночной. Далее поворачиваем вязание на изнанку и по изнанке вяжем так. Первая кромочная. Далее смотрите, провязываем вместе, вот первая идет изнаночная, далее идет двойной накид. Вначале провязываем изнаночную за первую стеночку, как сбрасываем ее, и затем изнаночную провязываем как за вторую стеночку. То есть двойной накид нужно провязать 2 изнаночные, но их нужно провязать
вот как за разные стеночки петли. Далее провязываем после двойного накида 1 изнаночная, и смотрите, далее идет 2 двойных петли. Мы их переснимаем, петли вытягиваем, рабочая нить впереди снятых петель. И повторяем: изнаночная, двойной накид провязываем вначале за первую стеночку изнаночную, спускаем 1 накид, и второй изнаночную как за вторую стеночку, изнаночная, и 2 петли двойных мы их переснимаем, рабочая нить впереди снятых петель, изнаночная, далее двойной накид, провязываем 2 изнаночные за первую стеночку и за вторую стеночку, далее изнаночная, и спускаем 2 двойных петли, вытягивая и сбрасывая накиды. Провязываем так изнаночный ряд. Начинаю вязать 7 ряд по лицевой стороне. Первая кромочная, так как у нас здесь раппорт узора уже сместился, вначале провязываю 4 лицевых. Далее идет 2 вытянутые петли, которые мы снимали в предыдущем ряду. Мы их также переснимаем, располагая рабочую нить за петлями. И повторяем: 4 лицевых, снимаем 2 вытянутые петли, 4 лицевых, снимаем 2 вытянутых петли. 8 ряд по изнанке вяжем просто. Первая кромочная, далее 4 изнаночных, далее идет 2 длинных петли, которые мы снимали в предыдущем ряду. Мы их тоже переснимаем, а рабочая нить перед петлями, и повторяем: 4 изнаночных, снимаем 2 петли, рабочая нить перед петлями. И так провязываем изнаночный ряд. Начинаю вязать 9 ряд, и в 9 ряду начинаем вывязывать новый раппорт узора. По сути, вязание повторяется как с 1 по 8 ряд, но здесь у нас был как начальный раппорт, поэтому получается 9 ряд как начало нового раппорта. Первая петля кромочная снимаем, далее провязываем 1 лицевую, и далее провязываем 2 двойных петли, вводим спицу в лицевую петлю и делаем на спицу двойной накид и провязываем лицевую. И точно так же вторую провязываем лицевую. Далее провязываем 2 вытянутые петли. В начале лицевая и вытянутая петля за первую стеночку. Делаем двойной накид. Здесь меняем местами стенки вытянутой петельки и провязываем вместе с лицевой за вторые стеночки. Далее 2 лицевые провязываем с двойным накидом, как двойные лицевые, и провязываем вытянутые петли, между ними делаем двойной накид. И повторяем этот раппорт узора. 2 лицевые с двойным накидом, провязываем вытянутую петлю за первую стеночку, двойной накид, меняем местами стеночки вытянутой петли и вторую вытянутую петлю за вторые стеночки. И так провязываем этот ряд. Заканчиваю 9 ряд. Здесь 2 двойных петли, 1 лицевая и кромочная, которую провязываю изнаночной. Поворачиваю вязание, и изнаночный ряд вяжем так: первая петля кромочная, далее первая изнаночная, и 2 двойных петли мы переснимаем, спуская накиды,
рабочая нить перед переснятыми петлями. Далее изнаночная и идет двойной накид. Провязываем изнаночную за первую стеночку, как и за вторую стеночку. Изнаночная, 2 двойных петли спускаем, сбрасывая накиды, рабочая нить впереди. Далее изнаночная и провязываем двойной накид, 2 изнаночные за первую и за вторую стеночку. Изнаночная, 2 двойных петли. И так провязываем этот ряд. Далее начинаю вязать 11 лицевой ряд, и по сути он вяжется точно так же, как и третий ряд. Здесь мы снимаем первую кромочную, 1 лицевая, далее 2 вытянутых петли, мы их переснимаем нить за петлями, лицевая, далее над двойным накидом 2 лицевых и еще 1 лицевая. Повторяем раппорт. Снимаем 2 вытянутых петли, 4 лицевых. Снимаем 2 вытянутых петли, рабочая нить за петлями и 4 лицевых. Двенадцатый ряд. Вновь переснимаем вытянутые петли, первая кромочная, далее первая изнаночная, 2 вытянутые петли, переснимаем нить впереди петель и 4 изнаночных. Повторяется. Снимаем 2 петли, рабочая нить впереди петель, 4 изнаночных. Далее перехожу к вязанию 13 ряда, и по сути 13 ряд мы вяжем точно так же, как и 5 ряд. То есть вязание повторяется 8 рядов с 5 по 12 ряд. И в начале первая кромочная снимается, далее провязываем 2 вытянутые петли, первая лицевая и вытянутая петля за первые стеночки, делаем двойной накид. Далее вытянутая петля переворачивается, и со следующей лицевой провязываем за вторые стеночки. Далее делаем двойные 2 лицевые или лицевые с двойными накидами 2 и вновь провязываем вытянутую петлю с лицевой, двойной накид, в другую сторону вытянутая петля с лицевой вместе и 2 двойные петли. Высоту раппорт узора повторяется 8 рядов, как я и сказала, с 5 по 12 ряд. Сейчас провяжу образец и покажу вам, как смотрится узор.